вами находимся в Николаевской области, на поле, где выращивается лук от компании Коросит и «Ленка». Перед вами лежит волок лука. Первое, что бросается в глаза, это привлекательный ярко-бронзовый, темно-бронзовый цвет. Данный лук сейчас убирается механически и отходится в склад на длительное хранение. Под, вот по данным по Бриксу, лук «Еленка» здесь показывает